Привет, друзья! Привет, Фэйсбук! Я в прямом эфире. Я ожидаю в прямой эфир Джима Мэтэрса, моего друга, моего коллегу, и буду задавать ему вопросы, которые волнуют вас, мои друзья. Вот. Напишите, как у вас дела. Пока мы ждем Джима, пишите, как у вас дела. Сегодня пятница, вечер. Такой приятный день. Как у вас погода? У нас уже не так холодно в Казани. Сегодня уже не минус 19. Завтра будет еще меньше. Так что это хорошо, весна близко. Итак, мы ждем Джима Мэтэрса. Джим Мэтэрс мой очень давний друг. Мы дружим с 2013 года. Познакомились мы с ним в Фэйсбуке и начали дружить. Сначала он приезжал в Россию, делал свои семинары здесь, рассказывал о целях, о продажах. Он очень успешный бизнесмен, миллионер. У него компания своя, которая продает электроэнергию. Вот. А также у нас с ним общий бизнес, я в его команде. И компания занимается здоровьем, омоложением. То есть мы помогаем людям стать красивее, здоровее, моложе и богаче. Так что слушайте нас, присоединяйтесь к нам. Вот, мы вам что-нибудь интересное расскажем про то, как к нам присоединиться, как вообще построить свой бизнес, какие там есть рифы, барьеры. Так что будьте с нами. Так, дорогой Джим. Ждем Джима. Вот, на сегодня я приготовила Джиму всего 2 вопроса. И он на них будет отвечать. Сейчас я прям себе шпаргалку открою. Я приготовила эти вопросы. Вот. Джим, где ты, дорогой? Джим мне смешной смайлик прислал. Ага. Сейчас я ему напишу, что мы начали. Так. Джим уже здесь. Вот он мне прислал красивые такие смайлики, обнимашки. Приглашаю Джима в эфир. С ним прямой эфир. Hey, hey, hey. Hey, Jim. Nice to see Hello. you. Nice to see you too. Hold on, let me just put this in my little thingy. Okay. Wow. Wow. Okay. How are you, Jim? Super. Amazing. Incredible. And excited. Great. How's that? Great. You know, I saw your live in Instagram. Yeah. And yes, I learned English when you when you speak with public. So it's very good. Right. Let me translate about our Facebook Live. Ребят, смотрите, мы с Джимом давно договорились по пятницам встречаться и какие-то полезные вещи говорить. Let's start, Jim. I prepared 2 questions for you. Okay. Good. Okay. First is, what qualities should a real leader have? Ребят, я задаю такой вопрос. Какими качествами должен обладать настоящий лидер? Потому что все мы стремимся построить бизнес и быть в нем лидером. So, well, number one, a leader should know exactly what he's talking about and what he's doing. Ага, настоящий лидер должен знать, о чем он говорит и что он делает. And 2, he's got to be willing to lead by example. That means he has to be honest and hardworking and doing the things that he wants everybody else to do. Да, и он должен быть примером, да, для других. Он должен вести людей за собой, он должен быть честен, он должен много работать, чтобы люди тоже так брали с него примеры, двигались за ним. And a good leader has to tell everybody, okay, where are we going? Why are we going there? Да, и хороший лидер должен обязательно говорить своим партнерам, что мы делаем, куда мы идем, для чего мы это делаем. And then he has to know how to train people
on exactly what they need to do to follow him. Да, и также он должен знать, как их тренировать, как их обучать, да, чтобы они за ним следовали. And a good leader has to have a lot of energy because he's got to be able to, come on, давай. Yes. Хороший лидер должен обязательно мотивировать людей, да, он должен их подталкивать. Давайте, ребята, давайте, за мной. But I think one of the most important things is to have a strong purpose. Like why am I doing this? Why are we doing this as a team? You know, do we all agree where we're going? И он говорит, пожалуй, самая наиглавнейшая вещь, которая должна быть у лидера, это знать свою цель и знать, почему мы туда идем, чтобы остальные тоже знали об этом. Jim, it was on our last Facebook Live. It was awesome because we spoke about this, about goal and about share this goal with people. Yeah. And then, so, I mean, here's the other thing, a good leader, because see, what happens is a good leader is training the next leaders. Always training the next leaders. Да, ребят, это очень важная черта лидера, да, вот мы в прошлый раз тоже говорили о том, что нужно обязательно иметь цель и делиться ей со всеми, чтобы люди к тебе присоединялись. И вот это важное качество лидера, чтобы знать цель, делиться этой целью и учить людей тоже тому же, чтобы они двигались за лидером, чтобы люди, партнеры, понимали, что мы делаем, зачем мы это делаем. And so basically, you know, the other thing is a good leader always lets people be who they are. Да, и очень хорошее качество лидера тоже дать возможность людям быть теми, кем они являются. You know, it's like, do exactly what I say. Да. That's not really good leader. Да, ну, то есть вот так вот не говорить. Делай конкретно то, что я сказал. Таким не нужно быть. Because everybody's slightly different. Everybody's a little bit different. Да, потому что люди очень разные. But if you have a purpose that's easy to understand, you know, and people go, oh, I love that purpose. Okay, I agree with the purpose. Good, let's go. And people go, they go this way and they go that way and they go around like this. It's okay, come on. As long as everybody's going on the purpose line towards the goal, it's good. Да, и вот очень важно знать свою цель. Целью с другими людьми, и тогда люди будут знать, какая у вас цель, зачем вы туда идете, и будут присоединяться к вам. И даже если они не идут прямо вот к этой цели прямо, а они, допустим, идут как-то по-своему, знали о том, куда мы идем, зачем мы идем, и шли к этому своим путем. Jim, Okay. You're breaking up just a little bit. It was somebody called me 2 times. Sorry. Okay. All right. So now let's talk about our business, right? Yes. Давайте поговорим о нашем бизнесе. So, like, the purpose of our business is, it's not only to make people to be more beautiful and younger, right? That's the basic purpose of our business, is to help people be more beautiful and younger. Да, давай поговорим о нашем бизнесе, говорит Джим. И цель нашего бизнеса — это помочь людям быть красивее и моложе. Yeah, like, I can't make you younger, but we can feel younger. Like, I just turned 60 years old and I feel like a kid. Он говорит, я не могу сделать вас моложе, да, я могу помочь вам чувствовать себя моложе. Вот, например, я, да, мне 60 лет, но я чувствую себя как ребенок. It's nice. Yeah, so I can't change the fact that I just turned 60, but I don't have to feel like I'm 60. I can feel much better than that. Да, он говорит, я не могу изменить вот эту внешность, да, то, что мне 60 лет, я не могу сам факт изменить, но я могу изменить свое ощущение, как я себя ощущаю, а я себя ощущаю превосходно. Okay, so now, so our purpose is clear. We want to help people be healthier, more beautiful, and we want to give people a chance to make extra money. Да, мы сейчас прояснили нашу цель, да, давайте ее еще больше проясним. Мы помогаем людям стать красивее, моложе, здоровее и, конечно же, зарабатывать еще дополнительный доход. And it's funny, even before the pandemic,
I mean, the pandemic this was a crazy year, and that was actually a great year for our business, believe it or not. Даже несмотря на то, что у нас была пандемия, да, несмотря на то, что там творилось в прошлом году, да, когда все позакрывалось, даже в это время мы работали и расширялись. Even before the pandemic, a lot of people needed to make extra money. And now, today, they need to make extra money. Да, и во время пандемии люди нуждались в дополнительном доходе. И до этого, и даже сейчас люди нуждаются в дополнительном доходе. So you have a choice. You can work at a job you hate, doing things you hate for a little bit of money, or you can do your own business. И у вас всегда есть выбор, ребят. Либо вы работаете на работе, которую вы не любите, да, делаете то, что вы не любите, и за это получаете небольшие деньги. Либо вы выбираете то, чем вы хотите заниматься, да, и строите свой собственный бизнес. I want to help people be more successful and make more money. Джим говорит, что я хочу помогать людям становиться более успешнее и зарабатывать еще больше денег. So in order to help people make more money, you got to have a product that's actually really good. Да, и для того, чтобы вам научиться больше зарабатывать денег, да, быть успешнее, вам нужно иметь обязательно продукт, который на самом деле очень классный, который вы любите. So I use our products every day. I use a formula called Youth, and some other formulas for other vitamins and stuff that are really scientifically created to make me feel younger. Да, и тот продукт, который он выбрал, да, который он потребляет каждый день, это биологически активная добавка, которая называется молодость, а также некоторые витамины, которые были научным путем разработаны, чтобы мы все чувствовали себя моложе. And now, because of the pandemic, you also want a business that's around the world. So you're not stuck with one little area. Да, и смотрите, этот бизнес позволяет, несмотря на пандемию, на то, что там некоторые районы были закрыты, несмотря даже на это, этот бизнес позволяет зарабатывать, да, вы не застигнуты, вы не заточены в какой-то комнатке, да, где вы ничего-то не можете делать. Это бизнес онлайн, вы можете им заниматься где угодно. So like, there are Russian-speaking people in America and South America and Europe, all over the place. You can do this business with your friends anywhere in 54 countries of the world. Да, смотрите, ребят, вы можете этот бизнес делать на русском языке с другими русскими ребятами из Америки Северной, из Южной Америки, из Европы, из Африки. Вот, потому что этот бизнес представлен в 54 странах мира. I mean, I have a friend, she's from Brazil, lives in London, and has Portuguese-speaking people in our business in like 25 countries. О май гад. Джим говорит, что у него есть партнер, и она сама из Бразилии, живет в Лондоне, и она разговаривает со своими партнерами, да, на португальском языке. И у нее в 24 странах партнеры, представляете себе? I mean, I have 3,000 partners in my business in about 30-40 countries. It's amazing. Да, и у Джима тоже. У него, значит, более 3000 партнеров в 30-40 странах мира. То есть настолько география большая у бизнеса. So, and our business is supported in all these different languages. Да, также наш бизнес поддерживается всеми языками, то есть есть все языки. You go to the website and you pick your country. Да, вы можете пойти на сайт, да, и просто найти вашу страну, ваш язык, выбрать это и посмотреть сайт на вашем языке. So the thing is, we have an unlimited expansion ability. Unlimited. There's no limit to how big you want to be. Смотрите, ребят, на сегодня этот бизнес, он не имеет границ, не имеет, то есть он безлимитный такой, да, то есть география безлимитная, и деньги вы можете зарабатывать столько, сколько вы хотите, то есть нет никаких границ. So here's another thing a good leader does. He finds other people who can be good leaders. Да, смотрите, вот если говорить о лидерских качествах, да, каким качеством еще должен обладать настоящий лидер? Он должен уметь находить таких же классных лидеров, чтобы потом обучать их находить тоже других лидеров. And then he trains those people how to follow the purpose and how to use the products and how to expand their business. Да, и он должен уметь обучать, как следовать цели, как использовать продукцию и как расширять собственную команду. Okay, so
Look, if a little girl in Mexico who I signed up a few years ago, if she can make $15,000 a month US, not Mexican, US, and she has several hundred leaders below her now, if she can do it from Mexico, anybody can do it. Он говорит, что если девочка 19-летняя, которую он пригласил в бизнес несколько лет назад, смогла стать лидером и зарабатывает сейчас $15 000 в месяц, и она уже нашла несколько лидеров тоже, которые в ее команде, если она смогла это сделать, такая девушка молодая из Мексики, значит, каждый из вас тоже сможет. So look, our business has a lot of training, a lot of potential, unlimited expansion. You can have as many leaders below you as you want. There's no limit. Ребят, смотрите, границ географических, вы можете этим заниматься где угодно, и вы можете приглашать людей откуда угодно, и вы можете обучаться сами, и потенциал огромен. So if you're looking for something to do that is fun, exciting, you can have a lot of friends, and you can make a lot of money, join us. Ребята, Джим говорит, что если вы хотите получать удовольствие от бизнеса, делать то, что вы хотите, зарабатывать деньги и иметь много друзей по всему земному шару, пожалуйста, присоединяйтесь к нам. And if you want to look young and beautiful, just be our customer. И если вы хотите быть моложе и красивее, просто будьте нашими клиентами. Yes. What was the second question? What was the second question? Okay, some new partners, new people, afraid to start. So, how not to be afraid to start a new business? Okay. So, in order to not be afraid to start, you have to understand a couple things. Number one. Сейчас, let me translate. Для того, чтобы понять, как не бояться начать что-то новое, новый бизнес, вы должны понять две вещи. Первое. Okay, out of every 100 people you talk to, 20 are going to be negative. Из 100 человек, с которыми вы будете говорить о бизнесе, 20 человек будут негативно относиться к этому. And the problem is, when someone's negative to you, you think, oh, everybody's negative. It's the weirdest thing. So you talk to 100 people and 80 are nice and 20 are negative. And you walk away going, oh, this person told me I'm ugly, or I'm stupid, or I shouldn't have talked, or I shouldn't smile, or I smile too much, or I don't smile enough. Да, и смотрите, если эти 20 человек из 100, с которых вы коснетесь в отношении бизнеса, будут говорить вам какие-то негативные вещи, да, вам будет казаться, что все люди такие, что все будут так реагировать. Например, ты недостаточно улыбаешься, или ты слишком много улыбаешься, или ты такая ужасная, или ты такая некрасивая, и ты плохо смотришься в кадре и так далее. Люди будут вам это говорить, но их всего 20%, 20 человек из 100. And then the top 20% of the people you talk to are really positive. Да, другие 20 человек из 100, топ-20, это будут замечательные люди, которые отлично будут реагировать, позитивно будут реагировать на ваши предложения. And the middle 60%, they're not motivated to do anything. И остальные... But they're not negative. Окей, I got it. Остальные 60 человек из 100 будут, ну, так, ни то, ни сё, они не будут иметь особо мотивации, да, но они будут не позитивные, не негативные. В общем, вот такие средненькие. So if you want to find 20 people to play a game with, you got to talk to 100. Да, ребят, и если вы хотите найти этих топ-20 людей, которые будут позитивно реагировать на ваше предложение, вы должны перелопатить 100 человек, понимаете, да? And out of the 100, you're going to find 20 people that go, oh, that's pretty cool. That's really interesting. And then if you keep talking to the 20 and teach them to go talk to 100, you can find 20, they can each find 20 more people that are positive. Now, they're not all going to do your business, but at least they're nice to you. Да, если вы перелопатите эти 100 человек, да, будете приглашать их к себе в партнеры, найдете вы их, эти топ-20 человек, да, которые захотят за вами идти, научите их тоже, как искать других людей в бизнес, то бизнес покажется вам очень даже неплохим. And if you only talk to one person and that person is mean to you, you're going to go, oh, it's too hard. It's too hard. I don't know how to do this business.
В общем, если вы будете встречать человека, который будет, ну, как-то плохо относиться к этому, и вам будет казаться, что бизнес очень тяжелый, а также, если вы будете мало общаться с людьми, да, вам будет казаться, что люди не реагируют на вас, вам тоже это будет казаться тяжелым. I helped a girl in London go from making $500 a month to $15,000 a month. You know how I did it? Знаете, как он помог девушке, которая вот живет в Лондоне, да, подняться с зарплатой $500 в месяц до 5000, 5000? From $500 to До $15,000. $15 000. Как он ей помог, знаете? Сейчас он скажет. You know, she was afraid to talk to people. She was afraid. She goes, they're gonna be, say bad things to me. Смотрите, она боялась говорить с людьми, да, она очень боялась, что ей будут отказывать, что ей будут говорить плохие вещи. So I said, okay, look it. Let's do it on a gradient, you know? Давайте, да, он говорит, давай посмотрим, давай попробуем сейчас постепенно будем действовать. You know, a baby doesn't get up and just start running. A baby crawls and then walks and then runs. Ага, смотрите, когда ребенок развивается, да, маленький ребенок, бэбик, он сначала учится там, ну, головку поднимать, потом он начинает ползать, потом начинает только ходить, только потом он начинает бегать. So it's the same thing here. To start a new business, you know, you got to take little steps. So the first step, I made her go outside in London and walk around and walk around and just smile at people. That's it. Don't say anything. Да, смотрите, первый шаг постепенный, да, к тому, чтобы построить, да, бизнес-команду, он попросил ее выйти на какое-то людное место и просто ходить и улыбаться людям, ничего не говорить. So she just walked and she goes, okay. And nya, привет. So she just walked around the first day. She goes, I'm scared. I said, just do it. Just walk and just look at people. If you can't smile at them, just look at them. She goes, okay. Он говорит, просто иди и просто смотри на людей. Если боишься им улыбаться, просто иди в людное место и просто смотри на людей. Она говорит, мне страшно. Он говорит, не бойся, просто иди и смотри на них. And she had all these things. She goes, yeah, but if you smile at guys, then the guys think you're going to want to go on a date. I said, they don't all think that. Say again, please. She goes, if I smile at everybody, some of the guys are going to think I want to go on a date. What do you mean? If she smiles at a guy, the guy's going to go, oh, красавица, let's go out, you know. Она боялась, что если она будет смотреть на людей и улыбаться, то какие-то мужчины начнут говорить, о, красавица, типа, пойдем со мной. Она вот этого боялась тоже. I said, not everybody's going to think that. Just most people go, oh, the person smiled. That's nice. Вот, Джим говорит ей, слушай, ты не бойся, что так люди будут реагировать. Ну, не все же такие. Кто-то скажет, о, классная девушка, она такая позитивная, улыбается. Это очень круто. So she did it. She went out and she just walked around and she said, I started to smile at people and some of them smiled back. Она говорит, да, она этот барьер преодолела. Она пошла, она смотрела на людей, потом начала им улыбаться. Она говорит, смотри, Джим, некоторые люди, они мне улыбались в ответ. I said, okay, the next day, she goes, what do I do now? I said, go out and do it again. Just smile. Don't say anything. Just smile. И она говорит, Джим, а что делать дальше? Он говорит, опять иди и опять просто улыбайся. Ничего не говори, просто улыбайся. Now, after 3 days of just smiling at people, her income went up. Как только, да, он говорит, через 3 дня, когда она просто ходила и смотрела на людей, улыбалась им, ее доход поднялся. So then I said, okay, now smile at people. And if someone smiles back, hand them your business card or your little flyer for, she was beauty consultant. Just hand them your card. Окей. И потом, когда Джим сказал ей следующий шаг, да, ты идешь, улыбаешься людям. Если ты видишь, что они улыбаются тебе в ответ, ты берешь и отдаешь им свою визитную карточку, на которой было написано, что она консультант по красоте. And then she said, oh my God, some people actually took my business card. И тогда он сказал, Джим, о боже, некоторые люди взяли мою карточку. So I sent her to the busiest part of London, right? Да. One of the busiest, lots of people. Да, и он послал ее в самое-самое людное место, там, где, ну, очень много занятых людей, там, бизнес-центр какой-то в центре города.
And I had her do this every day for 3 weeks. И он просил ее делать это каждый день в течение 3 недель. О май гад. And then she made more И money. она сделала больше денег. Good things started to happen for no reason. Хорошие вещи стали случаться беспричинно. Now our business is online. We're always, you know, Facebook and social media, blah, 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 Instagram and messaging. But you know what? You should go out for an hour a day and just walk around and look at real people. Yes. Джим говорит, смотрите, а наш бизнес, да, он не требует давать визитки, там ходить, но, несмотря на то, что мы работаем в соцсетях, Инстаграм, там, YouTube, Фэйсбук, вот, мы должны идти и хотя бы 1 час в день ходить и смотреть на людей. Because even though we're using social media, we're talking to real people. Потому что даже если мы используем соцсети для общения, мы общаемся с живыми людьми. So you got to go outside in your own city, not, you know, just go down to the mall or the bus depot or the train station, somewhere busy, and just walk around and look at people and smile. Don't do anything else, just smile. Да, ребят, вы просто идите в центр города, в какое-то людное место, пускай это будет центральная улица, торговый центр, или это, допустим, железнодорожный вокзал, где очень много людей. Просто идите туда, смотрите на людей и просто улыбайтесь, ничего им не говорите. And if you do this for 5 or 6 days a week, for 3 or 4 weeks, you won't be afraid of people anymore. You'll just, oh, they're nice. Most people are nice. Да, если вы будете это делать каждый день в течение 3-4 недель, вы сделаете вывод, что не нужно бояться людей. Большинство людей, они очень хорошие. Now, I've been doing this for years and years and years. Джим говорит, что он делал это годы, годы и годы, это упражнение. So, I mean, the first time I was in St. Petersburg, I went, oh, Nevsky Prospect. I started walking down the street, smiling at people. Первый раз, когда он приехал в Россию, в Санкт-Петербурге, попробовал это сделать прямо на Невском проспекте. Вот, он попытался пройти по Невскому проспекту и улыбаться людям. My first day, I was by myself on my first day in St. Petersburg, Russia, and I'm walking down Nevsky Prospect, smiling at people. Да, первый день его в Санкт-Петербурге, он ходил по Невскому проспекту и просто улыбался людям. And I smiled at И everybody. он улыбался каждому. Old, young, ugly, beautiful, didn't matter. Да, и старому, молодому, страшному, красивому, не имеет значения. And the first day, nobody smiled back at me. Первый день никто не улыбнулся ему в ответ. I said, Он подумал, this city. say again? I said, this is a tough city. They don't trust anybody. Он подумал, блин, какой-то странный город, ужасный город, что люди как бы, ну, не доверяют друг другу. So the next day, I walked around for 2 hours, just smiling at people, over and over again, until finally someone looked and they smiled, and they were like, why am I smiling at him? And then I walked past them. So, and I finally, after that, people started to smile at me. Да, второй день он пошел на 2 часа гулять по Невскому проспекту и просто улыбался людям. И тогда он нашел людей, которые, значит, ему улыбались в ответ. I did the same thing in Moscow. It took me 2 days to get a smile, to get one smile. Вот, да, он говорит, что он то же самое проделал в Москве, и ему потребовалось 2 дня, чтобы найти человека, который улыбнулся ему в ответ. In Chicago was the toughest city I ever did. Да, и то же самое в Чикаго, ужасный город, говорит, я то же самое там делал. It took many hours. Да, и он потребовалось ему несколько часов, много часов. But if you go in your own city, just walk around and look at people and smile, you will all of a sudden find it easier to communicate to people. Да, если вы в своем родном городе пойдете в это людное место, начнете там ходить, смотреть на людей, улыбаться им, вы поймете, что это несложно общаться с людьми, очень несложно. Now, if you do this every day for 3 weeks, I guarantee you will feel better. И если вы будете делать это каждый день в течение 3 недель, я вам гарантирую, вы будете чувствовать себя лучше. And you will make more money too, so that's okay. Да, и, конечно же, вы заработаете больше денег, с этим все в порядке будет. Thank you, Jim. Okay. All right. So listen, I got to run, but thank you so much for everything you do. Thank you, Jim.
Love you. And tell our whole team I love them. Okay, I will. Джим говорит, ему пора бежать, good. он очень рад был со мной быть, и я говорю, что хорошо, я тоже его очень люблю, и он обязательно попросил меня сказать моей команде, что он их тоже очень любит. Thank you, Jim. You're welcome. Have a great day. Have a nice day Have a great too. weekend. Bye-bye. Спасибо. Пока-пока.